Равнение на военный вуз. 140 абитуриентам из Ингушетии уже скоро предстоит сдать вступительные испытания. Для этого из-за пандемии впервые в регионы России отправились специальные выездные группы, в которые вошли представители вузов, специалисты группы профессионально-психологического отбора и физической подготовки. В этом году абитуриентам, можно сказать, повезло больше. Им теперь не нужно самостоятельно выезжать в высшие военные учебные заведения. Из-за риска подхватить заражение специальная комиссия приехала в Северную Осетию, где вступительные испытания предстоит пройти абитуриентам из 3 северокавказских республик, в их числе и Ингушетия. Самое важное, расписание составлено таким образом, чтобы группы никак не пересекались. Мы будем убывать 22 числа именно с военного комиссариата республики. Здесь я им выделю автобус, значит, «Газель», для того, чтобы мы их сделаем как 2 группы. Вот первая группа будет, это ребята, которые подали заявление с Назрановского района, они у нас в большинстве. Ну, уже вторая группа будет убывать Малгобек, Джайрах и Сунжинского района. Место убытия, как я сказал, республиканский военкомат. Значит, сбор здесь 7-7:30, вот, потому что в 8:30 мы должны быть уже на месте. 9 часов уже сдача этих экзаменов. Военный комиссариат Ингушетии уже завершил прием документов в военные вузы. Сроки были сдвинуты из-за более поздней сдачи ЕГЭ. Вступительное испытание представляет собой профотбор и собеседование. Особый акцент на физической подготовке ребят. Они будут сдавать нормы на открытых спортивных площадках. Всем абитуриентам обязательно при себе необходимо иметь средства защиты. Все отъезжающие, убывающие должны при себе иметь необходимое количество масок. Примерно, если они будут там находиться часов 8, то на каждые 2 часа нужна 1 маска. Итого, наверное, 4 маски обязательно при себе иметь и одну пару желательно перчаток, одноразовых перчаток. Обязательно нужна справка о сдаче анализа на новую коронавирусную инфекцию, потому что она обязательно при выезде в любой регион или училище на месте. Должна быть она свежая, желательно до 3 дней. Также ребятам необходимо запастись водой и одеть спортивную форму для сдачи физподготовки. У них есть возможность учиться в самых престижных высших военных учебных заведениях, а их на выбор более 40. Впрочем, подают документы не только в вузы, но и средние учебные заведения Минобороны России. Среднее заведение обучения, она в том же вузе проходит, только уже 3 года, и по окончанию звания получает прапорщик. Там не важны уже и сдача ЕГЭ, поэтому многие тоже могут подать заявление, но в этом году уже время подачи заявлений закончилось. Конечно, хочу обратиться к ребятам, которые с 1 сентября начнут учиться в 11 классе, чтобы вот именно на этом примере, который сейчас ребята уходят, в прямом, может быть, и переносном смысле бомбите военкоматы, интересуйтесь. Всю эту информацию у нас есть, она. Приятно было видеть девушек, которые подали заявление на поступление в высшее военное учебное заведение. В этом году среди желающих поступить есть и девушки. К слову, абитуриенты уже прошли медицинское освидетельствование и по категории А призваны годными к военной службе. Однако перед отъездом для сдачи вступительных испытаний все обязательно пройдут проверку. Врачом-специалистом, то есть терапевтом, перед отправкой будет проведен дополнительный медицинский осмотр. Это для того, чтобы они знали, что еще дальше будет перед отправкой. С обязательной термометрией и выявлением каких-либо простудных заболеваний. Кандидаты, у которых будут выявлены эти заболевания простудные, они допускаться к сдаче физической подготовки и профессионально-психологического отбора допускаться не будут. Это для того, чтобы ребята имели в виду, пускай пока не сидят под кондиционерами, не знаю, не пьют сильно холодную воду, это очень серьезно, они допускаться не будут, поэтому пускай отнесутся к этому серьезно. Почти половина военных вузов дислоцирована в Москве и Санкт-Петербурге. С появлением на Черноморском флоте малого ракетного корабля «Ингушетия» в Республиканском военном комиссариате надеются, что теперь желающих служить в военных морских вузах станет еще больше. Очень хорошие отношения есть с Санкт-Петербургом, с полномочным представителем, который там находится. И поэтому есть большая вероятность, что
там и окажут помощь. У нас очень хорошие отношения с командованием вузов, поэтому в свою очередь я бы рекомендовал бы идти, потому что я считаю, что на данном корабле должен капитаном быть корабля «Ингуш». Вот. И все интересующие вопросы, пожалуйста, обращайтесь. У нас есть сайт, где полностью мы дали раскладку по вопросам, нарядам, которые нам Южный военный округ дал. Сейчас самое главное — абитуриентам явиться без опозданий в Республиканский военный комиссариат в 7 часов 30 минут. Теперь родителям не нужно тратиться на билет туда и обратно, чтобы пройти вступительное испытание. Сделать это можно будет бесплатно и недалеко от дома. Кандидаты, успешно прошедшие отбор, будут зачислены в военные вузы и приступят к общевойсковой подготовке с 15 августа. Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24.